студенты, проводники, мне кажется, с ними тоже можно было проводить какие-нибудь исследования, потому что им тоже приходилось много не спать, как тем самым кукушкам, потому что они разучивали флешмоб. Акцию приурочили ко дню железнодорожника. Спустя 15 минут студенты перемещаются в здание ЖД вокзала и продолжают танцевать в зале ожидания. Такие флешмобы проходят на 14 вокзалах России. Ребята показывают пассажирам, что могут не только разносить чай и выдавать белье. В России проводниками работает более 9000 студентов. Танец разучивали по видео на телефонах между рабочими сменами. Танцуют студенты так уже не первый год. Говорят, что такие флешмобы очень вдохновляют. Олицетворяет активность студентов, которые работают во время массовых пассажирских перевозок летних. Показывает их стремление жить ярко и здорово. Кто-то сегодня прямо приехал с рейса и здесь уже танцует и поздравляет своих коллег-железнодорожников.